Стихотворение из книги Бобылея. По-башкирски дома вьюга. По-башкирски дома вьюга ходит в беленьких носках. Побелела вся округа, поновела на глазах. Всюду белые бурнусы, ледяные газыри и следов неясных бусы с травкой желтую внутри. Может, это след надежды, не нашедший адресат. Может, белые одежды подарить и ей хотят. Фиолетовые дали, полуслов и штемпелей разобрать уже едва ли в белоснежности полей. Вот бы было, как хотела, распустить носочки в нить. Все, что было, улетело, все, что можно, сохранить. Но покрыто белым мраком, что хотела, как звала, за оврагом с аргамаком до фронтов страна легла. Ожидание, ожидание, колко, как кристаллы льда, только весточка издали, ненароком иногда. Мама, разве это было? Как остались живы мы? Ничего не сохранила, только письма той зимы. Это стихотворение посвящено времени Великой Отечественной войны, когда мы с мамой были в эвакуации в Башкирии.